Вопрос по поводу э, трансп... автобусных перевозок. Если я честно заработал около 4 миллионов долларов э, за две недели и решил их провести с собой в Европу, конкретно в Испанию, чтобы купить какой-нибудь себе коттедж, что ну, хотя бы такой двух-трехэтажный с бассейном и везу с собой вот эту сумму, ну и хочу рассказать ее по автобусу, может, по 100 тысяч, что мне за это грозит? Какая-то ответственность ненормальная? Можно Значит, что грозит? Первое – это нужно пройти украинскую границу, то есть это однозначно красный коридор, то есть эти деньги, ну все, что больше 9999 евро, нужно на человека, нужно задекларировать, то есть нужно декларацию, ну а там свои нюансы, то есть нужно под все эти деньги обязательно выписку из банка, э, что они были сняты не э, более чем 90 дней назад. То есть. Я извиняюсь, еще один момент? Ребенок является человеком? Да. До скольки лет? С нуля. С нуля лет. С нуля лет, то есть он десяточку можно. Но э, важный нюанс. То есть это, допустим, если с тобой едет младенец, там и, ну короче, вот, допустим с тобой жена и двое детей, mm -hmm. да? То нельзя с собой 40 вести. Надо эту 40 Нет, ракет ну, раскидать на всех. Я понял. И у, у тебя в кармане не должно быть. Э, если мы втроем едем. То есть ты своему младенцу, должен сумочку на шею повесить, сумочку. туда положить. В памперс, памперс положил 999. Памперс. У каждого в кулечек сумма, да. замотать, да. Все, И все, все. сказать: это его деньги. Да, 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 они все. не декларируются. Все. Они это, не это, деньги... это очень важно. Потому что, да, если у вас эта котлета лежит. В боковом себе, кармане, да, на себе 30 очка, вы уже приплыли. То 9900 вам оставят, а остальное конфискуют, потом будет суд, штраф.